Здравствуйте! Сегодня мы будем готовить губадью. Это национальное татарское блюдо, которое очень любят татары и готовят по большим праздникам. Сегодня мы тоже попробуем приготовить. Так, тесто нам нужно будет дрожжевое. Я уже тесто поставила, оно уже у меня поднялось. Для теста 1 стакан теплого молока, столовая ложка сахара и 20 грамм свежих дрожжей. 3 ложки муки, сделала опару. Потом, когда пара поднялась, положила 1 яйцо, пол чайной ложки соли, муку и замесила тесто. Добавила 100 грамм мягкого сливочного масла. Поставила тесто на расстойку. Вот тесто у меня уже поднялось. Сейчас сковородку намажу подсолнечным маслом. Тесто мягкое. Так, тесто я раскатала. Оно должно быть примерно вот такой толщины. Не очень тонкое и не толстое. Сделаем небольшие бортики. Насыпаем немножко отварного риса. Рис я варила в подсоленной воде до полуготовности. Сверху кладем кырт. Это вареный или даже жареный творог. Это очень вкусный продукт. Его изготавливают из кислого молока и из творога с добавлением сахара. Здесь у меня примерно 2 стакана кырта. Сверху насыпаем столовую ложку сахара. В воде должна быть сладкая. Следующим слоем будет рис.
На рис натираем вареные яйца. Пять штук. Посыпаем чуть-чуть соль, не щепотку, главное. Чуть-чуть соли. Сверху все покрываем рисом. Сверху кладем изюм, примерно 1 стакан. Остатки риса кладем сверху. Так, сверху посыпаем 2 столовыми ложками сахара. Гвоздя масло любит, надо масло положить много. Кто-то кладет растопленное масло. Ну вот я так привыкла, мне так нравится больше. На одну гвоздю примерно уходит где-то 200 грамм масла. Ну, кто любит пожирнее, можно и даже 220. Сейчас скатаем тесто. Тесто я раскатала. Сверху тесто оно и размером поменьше, и намного тоньше должно быть тесто. Сейчас будем закрывать гвоздью.
такая губадья получилась. Так, посередке сделаем небольшую дырочку, чтобы тесто не поднималось. И губадью смажем яичным яйцом. Не желтком, а просто яйцом цветом. Так, сейчас я буду делать посыпку. Надо будет сверху ее обсыпать. Так, 2 столовые ложки муки, столовая ложка сахара, подсолнечное масло немного. Посыпаем губадью вот этой крошкой. Губадья готова. Сейчас будем печь при температуре 200 градусов минут 40. Наша губадья готова. Вот такая вкусная, румяная получилась. Сейчас мы будем его резать. Корочка хрустящая. Вот такая губадья у нас получилась. Очень вкусная, сочная, аппетитная. Попробуйте тоже приготовить. Это очень вкусно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До свидания. Всем большое спасибо.